Я думаю, такой интеркулер вы еще не видели. Вздутие у него. Вот так повыгибал на соты. Конечно, я сказал, что нецелесообразно его делать. Он долго не проходит. Сказали сделать 1/100 и все. Ну, честно говоря, так себе ремонт, конечно. Ну, сделаем. Попросили, сделаем. Почистили. Ну вот и все. Классический ремонт. Сварка соты интеркулера. Ничего сложного. Ну вот и все.